Всем привет! Это творческий альманах Артификс, и я, Николай, вернулся из отпуска и решил рассказать вам про самую одиозную картину 20 века. Это Эдвард Мунк и его Крик. Итак, Крик теперь везде. На носках, на трусах, да господи, даже как в рекламе говорится, на туфлях. Он, короче, везде есть. Но вопрос у меня к вам такой. Что же в этой картине? Что сделало ее такой популярной? Это рубрика «Как читать искусство». Поговорим о Крике Мунка. Такое мог написать только сумасшедший. Именно эту надпись оставил один из зрителей прямо на картине Эдварда Мунка. И знаете, во многом он был прав. Это действительно правда. Около года Эдвард Мунк провел в клинике для душевнобольных. И самое интересное, что в семье Мунков он был не единственным сумасшедшим. Дело в том, что для понимания картины Эдварда Мунка «Крик» нам нужно знать судьбу самого художника. Без этого смысл этого полотна остается неясен. Несчастье в семье Мунков было вполне обыкновенным явлением. Одна из сестер художника, Лаура, оказалась тоже в сумасшедшем доме. А самое главное, художник рано потерял мать и свою старшую родную сестру. Именно с потери начал художник свое творчество. Именно несчастье вдохновляло его больше всего на протяжении всей жизни. Живопись Эдварда Мунка родилась в страдании. Когда художнику было всего 5 лет, умерла его мать. А потом его отец, будучи фельдшером по профессии, впал в болезненную религиозность и втолковывал своим детям одну простую идею: если вы не будете праведными, вас ждут адские муки, вас ждет настоящее адское пламя и никакой надежды на спасение. А теперь представьте себе, молодой художник с очень болезненным воображением представлял себе только одно: что в мире нет любви, что в мире нет радости, в мире есть только болезнь, печаль и смерть. Именно эти три составляющие – болезнь, печаль и смерть – художник называл своими 3 ангелами, которые преследовали его с самого начала. А через 10 лет после потери матери Эдвард Мунк переживает еще одну утрату в своей жизни. На этот раз уйдет его любимая сестра, которая долгое время ухаживала за ним. И в этот момент художник создает один из главных своих шедевров. Это его картина «Больная девочка». Да, страдания и смерть. Именно в них Эдвард Мунк находил источник своего вдохновения. Именно они легли в основу первого цикла для его персональной выставки, которую он назвал «Фризы». И мы можем увидеть с вами, как даже художник отображал любовь. Обратите внимание, картина «Мадонна». Здесь одна важная поправка. Художник всегда избегал отношений с женщинами. Он был очень красив, но каждый раз, когда у него хоть как-то намечались хоть какие-то отношения, он тут же сбегал. Важнее ему было страдание. Важнее ему было, когда его не любили. И вот перед нами Мадонна. Вроде бы красивая женщина, и все в ней отлично, кроме одной маленькой детали. Обратите внимание на левый нижний угол. Внизу у нас фигура эмбриона, явно мертвого. Это перуанская мумия, которую однажды Мунк увидел в музее. С тех пор этот образ преследует его. Он для него само воплощение смерти. А именно в смерти художник видел основное вдохновение. Мало кто знает, что тот пейзаж, который изображен на картине Мунка, вполне реален. Это смотровая площадка с видом на Ослофьорд и на сам город. Однажды Мунк, прогуливаясь со своими друзьями по этому месту, вдруг увидел, что небеса стали кроваво-красными, и ему показалось, что с неба как будто доносится крик. И этот крик на протяжении всей своей жизни он пытался изобразить на картине. Крик существует в 4 вариантах, а впоследствии художник неустанно копировал его. Так почему же крик преследовал художника на протяжении всей его жизни? А ответ здесь
только один. Дело в том, что рядом с тем местом, где была написана картина, находилось два учреждения. Это скотобойня и дом сумасшедших. Со скотобойни художник все время слышал крики умирающих животных, а из дома сумасшедших — крики больных. И именно в этом доме находилась еще одна сестра художника. А впоследствии крик стал мемом. Из него сделали шутки, из него сделали лейблы, из него сделали даже смайлики. А все это по одной причине. Дело в том, что мы очень любим смеяться над тем, что по-настоящему страшно, потому что именно с помощью смеха мы можем развеять тот страх, мы можем развеять ту боль, которая терзает весь этот мир. Он показал, что значит одной человеческой душе быть выкинутой в этот мир, который полон страдания. Именно поэтому один из посетителей выставки взял и написал прямо на полотне Мунка одну простую фразу: «Такое мог написать только сумасшедший». И соглашусь, да, сумасшедший, но тот сумасшедший, который отлично знал природу этого мира, тот сумасшедший, который вырос в страдании, который, кроме боли, не знал на протяжении своей жизни ровным счетом ничего. Из этого рождается совершенно другая тема. Настоящее искусство – это искусство, которое рождается чувством. Крик Мунка – это живое чувство. Понятно, что мы не привыкли видеть негативные эмоции, но ведь они существуют разные. Существует смех, существует радость, но существует, помимо всего прочего, печаль и горе. И именно печаль и горе выразил на своем полотне Эдвард Мунк. Простите, что сегодня нагнал на вас мрак, но таково уж искусство, оно не только радостное, оно и мрачным бывает. Это был творческий альманах Артификс и я, Николай. Пишите в комментариях о том, какие еще картины вы хотите увидеть. Обо всем поговорим и все разберем. Это рубрика «Как читать искусство». Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и до новых встреч!